скрипят тормозные колодки? Все просто. Ты ставишь самые дешевые детали. Объясняю. Даже если на коробке написан оригинальный номер, это не значит, что внутри находится качественная оригинальная заводская деталь. Лучше брать проверенных производителей, которые изготавливаются на конвейере, на качественном проверенном заводе. Объясняю, чем чревато ставить дешевые колодки. Во-первых, это поросячий визг при торможении. Во-вторых, дешевые колодки, так как они сделаны из примесей некачественного металла, скорее всего, убьют твои тормозные диски. В итоге придется переплачивать при замене тормозных дисков. Лучше переплатить, грубо говоря, в моменте за тормозные колодки, зато торможение будет более мягкое. Да, они сотрутся куда быстрее, но так как у них керамическая основа, они не убьют тормозные диски, что, соответственно, на дистанции куда более выгодно, ну и, соответственно, ты будешь чувствовать себя на дороге куда более уверенно. Если у тебя есть проблемы с тормозами, обращайся в магазин китайгород.рф, мы решаем твои проблемы.